Сунюка в отставку и создать спецкомиссию по расследованию коррупции в кабине. Именно этого требовали накануне люди под стенами украинского парламента. А все из-за скандала. Госфининспекция обвинила Кабмин в хищении 7,5 миллиардов гривен. Вчерашний митинг сопровождала милиция. Правда, акция прошлась мирно, длилась недолго. Через пару часов все разошлись. И как раз-таки эксперты говорят, что подобные протесты могут быть инспирированы специально для того, чтобы расшатать украинскую властную лобку. Так вот. Кто это делает и зачем? Вот есть ли причины действительно быть недовольными украинским Кабмином и насколько они значительны? Вот обо всем этом мы будем говорить с нашим гостем. А у нас в гостях политолог Вадим Юрьевич Карасев. Доброе утро. Вадим Юрьевич, рады Доброго вас весь, э, приветствовать сегодня Пану, в студии. Ну, я просто запросила вас, чтобы нам пробовали разобраться. Потому что да, во мы не можем. Вот то, что вчера было под стенами Верховной да. Рады, мнения разделились. Кто-то говорит, что это взрыв народного возмущения, кто-то говорит, что это политическая так. технология для того, чтобы ну, направить там э, на решение каких-то политических задач вы к какой точки зрения склоняетесь ко всем <сесс> <сесс> давайте <сесс> <сесс> потому что это и действительно возмущение есть все такие объективные причины для того чтобы люди были недовольны так тарифы увеличены причем очень значительно коррупция процветает продолжает так, скандалы в Кабине, вот, Укрзалезница, вокруг госфининспекции, вокруг государственной фискальной службы. В общем-то, Кабин лихорадит. Кабин это лихорадит, да. и экономика не растет, экономика падает, поэтому оптимизма нет. Наоборот, все это пассивизм. Совершенно верно. Другое дело, что люди возмущаются в одиночку, но для того, чтобы это было социальное возмущение, необходима политическая организация, политические технологии, митинги, раскачивать ситуацию. Так. Пока еще митинги немногочисленные. Так. Но, тем не менее, О, ситуация что можно рассказывать и дальше, тем больше. Тем более, что ситуация не улучшится и так далее. Но вот я Но вчера какая ехал цель? Да. парламента, а там, знаете, все так четко организовано, то есть заранее приготовленные палаточки. Такое ощущение, что это классический миссинг Бросоконь 2012-2013 да. года, который делался абсолютно технологично, заранее и так далее. Да, так далее. это есть. Да, действительно, потому что сейчас социального взрыва, вот взрывной демонстрации еще нет. Но посмотрим. Поэтому в чем цель? Цель таких вот действий или такой технологии и так далее. Ну, во-первых, да, да, сделать так, чтобы Яценюк сам ушел в отставку, потому что юридических оснований для отставки Кабмина нет, потому что Кабмин имеет иммунитет после того, как принята программа. Но если Яценюк сам не уйдет в отставку, он скорее сам не уйдет, потому что тогда он потеряет все политические перспективы, и они только потеряют премьерское кресло. Вторая задача в том, чтобы показать, что в Кабмине не все так хорошо, что Яценюк не справляется со своими обязанностями перед кем перед западными партнерами, которые поддерживают Яценюка. Не секрет, что Яценюка поддерживают наши западные партнеры. И вот для того, чтобы западные партнеры разочаровались в Яценюке, я так скажу, так очень аккуратно, вот и делаются вот такого рода акции. Но еще один момент, обратите внимание, так складывается, что всем выгодно сейчас ослабить позиции Яценюка. Почему? Допустим, президентскому блоку это выгодно, потому что тогда Народный фронт падает вместе с Яценюком. И тогда единственная политическая Сила массовая, масштабная. Это блок. Так у Народного фронта сейчас рейтинг по последним опросам КМИСа там в районе 3-4%. Совершенно верно. Окончательно, так сказать, добить. Так, потому что если я сохранится, если можно ситуацию заразулить, то можно пойти вверх. И Яценюку угу. по рейтингам Окей. и народному фронту. Со самопомящи она вторым угу. становится. Так, например, один из лидеров самопомощи становится вторым кандидатом на пост президента. И угу. Уже социологические исследования показывают, что во второй тур выходит действующий президент. И мэр Львова Садовый. Дальше, батьківщина тоже а вот, До да в комментариях выгон... наглядачи 네? писали про всю атаку на Сунюка влаштувала сама Тимошенко. Ну, ну такий я, народный глаз. Может быть, нет, ну, народ тоже не обманешь, так он где-то прав. так. Ну, если ну, Тимошенко не, не под силу, вот я бы сказал, вот mm -hmm. эта вся mm -hmm. большая компания, просто складывается объективно так. То есть... Просто Тимошенко вышла на вансену, так вот здесь. Понятно, она э, пытается сейчас вернуть часть батьківщины, часть которая ушла. Ценником в народный фронт, вернуть в Батьковщину. Ну и тут некая, так сказать, доля мессии есть, так сказать, женской, mm -hmm. э, как столук, э, э, и так далее. Значит, так далее. Значит, а, политическая а мессия а а и так далее. А позиции? политические дяди и тети а. играют в эти сложные политические игры. Чем это все закончится для страны? У нас объективно сейчас кризис. Ну, вы знаете, И пока они занимаются друг другом, они не занимаются ни нами, ни страной. Нет, ну почему? Болики должны реагировать на сложную экономическую социальную ситуацию. Они, а что, что будут молчать, если все плохо в стране? Молчать не надо. Другое другое дело нужно рационально, чтобы была политическая игра, так. То, что есть политическая игра, и то, что кабмин подвигается атаке, это и хорошо, и плохо. С одной стороны, да, это раскачивает лодку, как вы говорите. Но с другой стороны, кабмин должен, извините, ловить мышей. Так, надо работать, надо бороться с коррупцией и не в прямом эфире, так сказать, с наручниками со всем антуражем, так сказать, показательных арестов, а по настоящему. То есть, поэтому вы это считаете, тоже, поэтому Конструктивная. Я, я считаю, что любая политическая борьба несет в себе как деструктивное, так и конструктивное начало. Просто надо акцентировать внимание на том, что выход на стране. Если стране необходимо бороться с коррупцией, то даже если э, тема, борьбы, э, тема коррупции в Кабмине поднимается с каким-то эгоистическим политическим расчетом, тем не менее это имеет общественный интерес, общественную значимость. Поэтому ничего страшного в этом нет. Давайте прогноз мой. Яценюк не уйдет. Он останется премьер-министром. Другое дело, что в Кабмине позиции его могут быть ослаблены и аппаратные, и политические, не говоря уже о лекторальных позициях. Не исключаю, что могут Арсения Петровича еще обложить первым вице-премьером по экономическим реформам. Это будет один из руководителей блока партии Петра Порошенко. Mm -hmm. Ну, ближайший партнер и фактически руководитель этой фракции. Вице-премьер по реформам. Первый вице-премьер, тоже фактически уже будет премьером. Будет готовым на следующий такт политической игры премьером. Вот. Если говорить о кандидатах на пост премьера, ну, желающих много так в украинской политике. Несмотря на то, что в экономике ситуация не очень хорошая, мягко говоря, социальная, несмотря, социальная тоже ситуация сложная. Несмотря на социальное возмущение, очередь потенциальной потенциальные премьеры, она не сокращается. Вот подумайте с трех раз, а почему? Значит, потому что, наверное, остаются вот эти все схемки, схемы, потоки и так далее. Они иссякают. Кстати говоря, так отсюда и эта борьба становится более ожесточенной. Потому mm -hmm. что пирог, который, так сказать, делится по разным коррупционным схемам, меньше и меньше и меньше, а аппетитов больше и больше и больше. Поэтому здесь тоже надо учитывать и вот эту подоплеку э, а, игры. А если все-таки вот возвращаться к вчерашнему миссингу, вот по вашим ощущениям, по всем версиям, которые вам доступны, mm -hmm. кто, какая версия, кто заказал, какая версия ответа на вопрос, кто стоит за вчерашним миссингом, вам кажется, наиболее достоверной. Ну, стоят многие. Так стоят э, ключевые политические силы, которые в парламенте представлены и вне парламента. Это и Батьковщина, это и Свобода. То есть вчера это был такой корпоративный, и свобода, все скинули, да, это пока, я, я, бы сказал, такой митинг как бы пристрелочный, так, а -а -а. Репети э, репетиционный, так, Показалось. репетиция такая, угу. да. Это еще не те массовые митинги, но это только предупреждение Арсению Петровичу, так. Поэтому не исключаю, что если Арсений Петрович будет дальше сопротивляться, то митинги могут и массово 8-митинг там может, может нарастать, но Арсений Петрович будет оставаться до конца, потому что если он сейчас идет, то он получится так. Первое, его будет обвинять в том, что он сбежал с должности во время mm -hmm. сложных экономических и социальных э, изменений, там, пертурбаций и так далее. А во-вторых, ему сегодня уходить с должности ⁇ это означает уйти в никуда. Понятно. А сохранив пост премьера, он сохраняет свою политическую перспективу, как и Народный фронт, и его политическая сила. Спасибо. Вадим Карасев был гостем нашего эфира.